Наші постійні комісії неправильно працюють. Без усяких отаків ми собі ля-ля-ля-ля-ба-ба прийшли до сесії, починаєш. Бузіть і притом серйозно. Чому ми не можемо постійною комісією? Почому, чому, наприклад, ти, там, я, чи наконечник, чому ми не ограничуємо, тобто не визначаємо питання для контролю? Чому на постійній комісії? А що з ми будемо робити? Оцю взяти цих 40 питань, пробіглися, ха-ха, хі-хі, пішли додому чому ми на постійні не можемо розглядати? Дайте мені відповідь. Хто може? Почому ми не можемо контролювати. Ви кому не довіряєте, я не зрозуміла. Мені, собі, чи ви тільки вірите в святого Бога. А наскільки на це коштів треба? Які кошти? Щоб Це ж даром. перевірка буде даром. Так якщо ви боїтеся, що були перевірки? Куди ви yeah. хочете yeah. подивитися? В Які накладні? В добробут чи будь-куди? Почому? Що yeah. за дітей? Ну що боїтеся? щоб вас перевіряли? Чому я не працювати не поймаю? Так почему чому ви не обговорили ці випроти і не поставили постійні комісії? Що наша комісія постійно повинна не сказали. Так ви ж тимчасову і постійно. Ну так, так перед комісією було внесено. Проба створити 10 тимчасових Н Давай Ну за чим? Давай ми постійні немає чим займатися. Ви будете в тимчасовій плані. Працюйте, то вносимо. Ви в комісії, ви проголосуєте. Тимчасовий план був. Я не розумію, не чим не постійна комісія буде займатися. Розформіруйте нас, давайте сам на голосування, постійні Валерій Іванович, закрить, відкриваємо. У меня в этой связи, сейчас я дам вам слово, возникает вопрос. Скажите, пожалуйста, какая из комиссий или голова комиссии попросил кого-либо, в том числе, может быть, Шерстова, если есть желание, какого то числа, подготовьтесь к такому-то числу, принесите нам, пожалуйста, за период такой-то, на заседании постоянной комиссии, документы финансового характера вот такие. И он не пришел на комиссию. Разрахунок в автосе проезда, у вас есть решение в Конкому, включающий препис ТРУ, ссылалась на э, серпень 2010 года, и разрахунок в автосе проезда. Я звертался, и мне документы до сих пор не надали. Я не понял. Я же говорил совершенно о других вещах. Вот финансовая деятельность. Финансовая деятельность. Я Закрыта. говорю. Про постоянную депутатскую комиссию, а не а про взвешивание депутата. Давайте, называйте дату. Вы до кого обратились? До всех присутствующих, кто был на комиссии. Представитель и доконавчий власть. А, вот это нет. В том числе и, и амуниши. Не до кого. Вы разумеете? Понятно. Пожалуйста. Не до кого. Нема. Нема.

Если вы кого-то призываете к какой-то справедливости, то я считаю, что несправедливо, когда ваш коллега о чем-то говорит, для вас хватит, не для меня. А вы вчетвером. Просто ее не скажу. Разговаривайте. И ваши голоса слышны в сессионной зале. Дайте депутату высказаться. И не нарушайте регламент. Пожалуйста. А у вас один выступал. Пять раз по одному пытанию. Продолжайте, пожалуйста. А я регламент.

объемы работ, которые выполняются за эти деньги. Вы говорите о актах, об отчетах, о деньгах. А мы хотим увидеть объемы работ, да, которые выполняются за эти деньги. Да. А для того, чтобы так, вы говорите, обвините, если у вас есть факты, обвините кого-то там в чем-то. Пишите в прокуратуру там куда угодно. А для того, чтобы обвинять кого-то в чем-то, нужна информация. Мы хотим эту информацию получить. Если у нас будет, будут основания куда-то обратиться. Не будет, если скажем, что нет. Вот герой Украины. Понимаете как? Вот закон пишет вам, да. Но комиссия ствоится тимчасово. В том разе, когда рада обозначает конкретное пытание, которое будет рассматривать эта комиссия. А вы про это забываете. И если господин Ванзеля или кто-либо другой хочет предложить по конкретному вопросу, пожалуйста, но вы не говорите об этом. Вы говорите, мы будем все проверять. И вот вам отвечаю на ваш вопрос. Вас приведут в отделение хирургии, куда были затрачены деньги наши с вами бюджетные. Вы пройдете вдоль покрашенных стен. Увидите окна замененные, увидите, наверное, покрытие было новое, но вам закон не дал права определять, а правильно ли составлены сметы, сколько стоит квадратный метр штукатурки, послушайте, или покраски. Вы поняли меня? Не дал вам права. Вы не специалисты так же, как и я. А когда вы говорите, Копьева нечестная, Шерски нечестный, Коломейцев нечестный, Боны у влади или в коммунальных предприятиях, то я вас хочу запытать. А из нас кто-то лазил ночами по гаражам, а кто-то из нас снимал металлические заборы около детского садика и сдавал их металлолом то вы мои честные, вы приземлитесь на землю, вы меня доведете, что мы создадим комиссию и узнаем, где этот забор делся. Я подниму те акты, которые сделала милиция и которые умышленно, благодаря вашему зятю, поступали в суд на один день позже, чтобы суд не имел права вас осудить. Вы честные, вы нечестные. А вы подозреваете, вы ничего в городе конкретного не сделали и делать не хотите. Даже метлу вы не взяли на субботе. А сегодня вы критикуете европейский, который лучший, наверное, в этом районе, в регионе. И вы только и плачете, что в городят продали дешево. А вы ничего не продали. И ничего не сделали никогда. Вы только критикуете и стали депутатами только с одной целью. Проверять и критиковать. Проверять и критиковать. Вы не бюджет не наполняете. Ни одного конкретного предложения, чтобы улучшить жизнь людей не даете. Чем вы занимаетесь, кроме борьбы политической? Хватит терпения лопнула. Пожалуйста. Да, на воле горит. Да. Вам только интересно знать, как вы можете На воле шапка горит, точно. Ну не дают депутаты конкретного питания. Ну, 45 минут. Нет проблем. Де, е, хто за точно ви порядок дели? Де, де, Я, Я прошу вас прикратити це все. Я тільки це хотіла сказати. Прошу вас не кричати на нас. Спокійне. Прошу вас поставити на голосування ті питання, які внесли депутати. За весь цей час, скільки ми тут сидимо. Два депутати внесли питання. Лензіляк вам подав письмо, приходько вам усунути. Казала, просила внести на голосування ці комісії розформувати, створити тимчасові. Правильно, Світлані? Я чула дві пропозиції, два казання. Ставте їх на голосування. Ми будемо голосувати і не забирайте наш час. Ми всі працюємо і часу на вислуху. Якщо ви не виступали, ви вже слышали, що я ставив на голосування. Ви ж слышали, да? так? Це ви забрали час, я не забирав. Пожалуйста, хто за то, щоб в порядок дерев включити питання?

Ну что ж бояться, Миш? Ну что бояться вообще? Проголосовали. Депутаты хотят Депутаты хотят работать. Депутаты хотят работать. Есть кто? Вот, вы, конечно же, я знаю, что вы добиваетесь. Депутаты хотят Вы добиваетесь результата для того, чтобы объявить людям, что мести голова, или вот эти люди, которые сидят напротив меня, против того, чтобы производилась проверка использования денег, я это прекрасно понимаю. Вместе с тем, пока Рада не вызовет конкретное пытание, а вы готовитесь к следующей сессии, Пока не будет конкретное пытания, проголосованное Радой, вопрос порядки Деной о создании двенадцати часовой комиссии депутатской без Мотивации и бесконкретных вопросов не будет. И на голосование его ставить не будет. Я не буду нарушать закон. Перед тем, не забовязан. Еще раз говорю. Я не поставлю. И диктовать не надо. Я руководствуюсь законом про самолюдование. А закон про самовредование еще раз говорю. Часовой контрольной комиссии Рады его же номерады, которые выбираются из числа депутаты депутатов для действия контроля, с конкретно вызначенных Радою питаний. Пока Рада не вызначит своим голосованием, конкретные питания комиссии не будет. Включайте порядок на голосование. Сначала ставлю на голосование в Раде, вот тут, в сессионной зале. Перелик конкретных питаний или конкретного питания если оно принимается как решение Рады большинством, после этого будем рассматривать вопрос о создании комиссии по вычению этих питаний. По другому не будет. Я сначала должен первый пункт выполнить. Все, до свидания. Еще какие пропозиции есть по порядку денному? Вы... Это, Это ваше право. Это ваше право. Не Нет, ви порушите регламент. На кому Україні вам чітко ставлять переважно. Ви зобов'язані поставити. Депутатське звернення поставити на голосування. А ви голосування і ваших України? Ви Робояд. Що? Робояд. От іменно цього ви добивались. Ви добивались цього. Только... Да. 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 Ви да. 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 боїтеся поставити на голосування. Вот вот На постоянную комиссию приглашайте туда любых должностные лица, давайте вопросы, ставьте пытания, как хотите делать? На воре шапка это как это говорит. Это никак не касается депутат, подзилян депутат 7 депутатской комиссии. Если закон вступил в силу, мы должны его все выполнять. И согласно цього закону, ви будете Де вивчати інформацію в межах, які вам... А я не, не, не по його команде. Ні, Так він тебе не говорить. Ні. А что там давно слухать и ты Все правильно. Я все. не говорю, надо учиться, я не, не, розум не, розум. Учи. не, не бігай себе. Да его через понятно Я хочу, чтобы ты не мог сказать, что это не отличное.